Взаимоотношения чиновников со средствами массовой информации – тема сложная, особенно когда журналисты задают власть придержащим неудобные вопросы. У нашей редакции, впрочем, как и у артемовцев, накопилось немало таких вопросов к господину Королеву, нынешнему директору жилкомстроя. Кроме прочих, особо интересуют подробности бурной деятельности по ремонту автодорог, которую развили новые власти муниципалитета. Оговоримся, в данном материале мы никого не судим, это работа прокуратуры. Однако при отсутствии информации от ответственных лиц выдвигать предположения и делиться ими с нашими зрителями имеем полное право. Мы с нетерпением ждали очередной встречи чиновников со СМИ, на которой господин Королев должен был представить доклад о выполнении работ по содержанию, ремонту, капитальному ремонту автомобильных дорог в городе Артемовском. Однако глава жилкомстроя, возможно и по уважительной причине, но уже не в первый раз, встречу с журналистами проигнорировал. А ведь так хотелось вновь услышать бодрые рассказы о планах администрации сделать наш муниципалитет лучше, трепетно внимать цифрам и проникаться оптимизмом. Не вышло. Что же, зададим вопросы в нашем эфире. Может, хотя бы артемовцы попробуют найти на них ответы. Начать нужно с многострадальной улицы Ленина, на отремонтированном участке которой прокуратура уже выявила нарушение. До сих пор непонятно, выплатил ли подрядчик соответствующий штраф за несвоевременную сдачу объекта. Почему уже в начале года невооруженным глазом видны проблемные участки, причем не только на самом дорожном полотне, но и на прилегающих новеньких тротуарах. Трещины, начинающие отваливаться бордюры, строительный мусор, отсутствие урн и обещанных лавочек. Перечислять можно бесконечно. Вопрос в том, как жилкомстрой принимал эти объекты. Они введены в эксплуатацию, а значит приняты. Деньги за них заплачены. Или не все заплачены. По инсайдерской информации Льва, то есть подрядчика, в Артемовском не докормили на крупную сумму. И вполне возможен иск с его стороны в адрес администрации. Почему чиновники у себя под носом не контролировали ход работ? И когда нам снова придется ждать перекрытия улицы для очередного ремонта? Также весьма интересно, каким образом при составлении сметы наши руководители определяли то, как будет учитываться объем произведенных работ, ведь проект основывается на смете, следовательно, по ошибке, что, учитывая профессионализм наших чиновников, крайне маловероятно, или по умыслу, эти сметы составляются таким образом, чтобы можно было бесконтрольно использовать выделенные средства, потратив меньше, но отчитавшись за больший объем. Куда девается эта самая разница, догадывайтесь сами. Приведем пример. Хорошо знакомый и давно надоевший нам ямочный ремонт. В выбоину на дороге бросают несколько лопат асфальта и закатывают, переходя к следующей. Кстати, при этом выбоину рядом никто не пломбирует. По словам чиновников, она не представляет опасности для движения транспорта. Естественно, что через некоторое время она разрастается и можно просить новых денег для ремонта. Но вернемся к нашим лопатам. Нет ничего проще сделать видимость ремонта, а сэкономленный объем асфальта толкнуть налево. Контроля нет. Отчетности тоже. Очень похоже, что при планировании дорожных работ суммы, которые тратятся на них, реально превышают то, что мы в итоге получаем. Похоже, потому что нам никто не разъясняет, каким образом это все рассчитать. Но похоже, что не разъясняют не от низкого профессионализма, а что-то скрывая. А в мутной воде, как говорится, и рыбку ловить сподручнее. Специалисты в сфере дорожного строительства недоумевают, как это в селе Покровское при ремонте улицы в смету не было заложено предварительное, элементарное и обязательное в этом случае грейдирование. Каким образом посчитать количество щебня, необходимого для выравнивания полотна под ноль? Насчет щебня тоже вопросы. По какой причине с объездной дороги у Красногвардейского, которую построили специально, чтобы крупногабаритный транспорт миновывал населенный пункт, по указу администрации щебень вывозили для прокладки дороги, внимание, к несанкционированной свалке? Откуда вообще берется этот щебень? Нам сообщили о некоем карьере в непосредственной близости от Артемовского. Из профессионального любопытства мы проверили эту информацию. Действительно, есть такое место и работы там ведутся. Об этом свидетельствуют свежие следы техники и кучи щебня вперемешку с глиной. Глина придает ему характерный цвет, который мы видим и на работах по улице Молодежной. Правда, там этот слой прикрывают сверху гравием другого цвета, но мы успели запечатлеть этот факт. Возникают смутные сомнения, не правда ли? Предположим, если взять бесплатный щебень у себя, но по накладным он будет платным и доставляться из Режа, это же лакомый кусочек. Везде возникают вопросы. Почему при ремонте сразу не закладывается отсыпка обочин? Почему некоторые строительства и ремонты представляют из себя лишь пародию и, как правило,
затягиваются. Предположение, почему чиновники не отвечают на эти и массу других вопросов, одно – не хотят, а если не хотят, значит им есть что скрывать. Некомпетентность это или наличие меркантильных интересов – вот главный вопрос. Мы позволили себе указать лишь на часть волнующих тем, связанных с дорожным хозяйством Артемовского городского округа. И очень надеемся, что господин Королев проявит небывалую смелость и ответит на эти и другие вопросы в нашей студии.